Всем привет! У меня очередная деталь, практически метр в диаметре. Нужно просверлить будет 3 отверстия диаметром 12 миллиметров. Вот так вот выглядит чертежик. Сейчас покажу вам деталь. Таким следующим образом выглядит у меня деталь. Она, значит, у нас 950 миллиметров. 950 миллиметров в диаметре. Значит, на эскизе указано две такие детали. Видно линию, не знаю, видно ее, не видно. Как бы одна деталь, это как бы вторая 950 она, и одна 830 в диаметре. Значит, 3 отверстия. Вот они, раз, два и 3. Они диаметром 12 миллиметров. Значит, на эскизе на этом не указано, на этом указано. Вот второй эскиз. Написано 12 миллиметров. Значит, самое главное, первое отверстие находится, тут такой есть вырез или паз. Первое отверстие находится 227 миллиметров от края этого выреза. Вот она. От края этого выреза и от наружного радиуса, значит, она находится 20 миллиметров. Потом следующее отверстие находится 788,1 миллиметр. И также само от радиуса детали находится 20 миллиметров. И третье такое же самое. Ну, естественно, все 3 отверстия должны совпадать. И между всеми тремя должен быть размер 788,1. В принципе, при таких диаметрах точность тут, насколько я узнал, около там 1 миллиметра. То есть около 1 миллиметра будет что-то не совпадать. В принципе, это большой роли не играет. Возможно, в эти отверстия входят там болты какие-то, либо какой-то крепеж, либо что-то под сварку там возможно. Ну, то есть, не знаю. Сама вот эта деталь, она была вырезана на лазере. Так, угол между ними 120 градусов, но угол нас не интересует, поскольку у меня эта деталь не влазит полностью на фрезерный станок, для того, чтобы нормально просверлить отверстие. И мы будем, значит, размечать эти отверстия. Разметочный штангенциркуль, для того, чтобы разметить 20 миллиметров от края, ну, то есть от радиуса. Значит, у меня есть большой штангенциркуль, 1 метр он в длину. И у меня есть еще штангенциркуль, он до 350 миллиметров. Вот такой вот. Это для того, чтобы разметить первое отверстие до 300, потом второй штангенциркуль я буду размечать от 20 от края тем штангенциркулем. Дальше уже буду размечать большим, потом если будут не совпадать отверстия, я их просто буду корректировать таким образом, чтобы они совпадали все 3 между собой. И значит, первое, с чем я столкнулся, сейчас покажу. Значит, я надеюсь, что вам будет видно. Этот край, он неровный. Вот здесь видно, что вот если приложить сюда что-то, не знаю, камера фокусируется, нет, значит, видно, что он закругленный. Значит, у меня есть такая пластина, подкладка под резец. Обычно она, по-моему, 4 десятки имеет толщиной, но это не суть так важно. Значит, я ее прикладываю здесь и прикладываю магнитик. Тут я выравниваю ее примерно до края. И вот у меня получается как бы острый угол. Мне нужно 300-й штангенциркуль выставить на 227 миллиметров. Вот я его выставляю. 227. Значит, прикладываю примерно до края и смотрю, в каком месте мне нужно начертить. Это сейчас все примерно. Вот есть это место, где мне нужно начертить 20 миллиметров от края. Вот я провожу длинную линию. Не конкретно в этом месте, а просто линию намного длиннее. Все, значит, первая точка у нас есть. Значит, второй у меня будет 788,1. Штангенциркуль я уже выставил на этот размер. Дальше делаю таким же самым методом. Значит, беру большой штангенциркуль, прикладываю к этой точке, которая находится с этой стороны. И смотрю, где примерно мне нужно нарисовать отступ. То есть он находится вот в этом месте. Здесь уже нарисовано, но я покажу как бы еще раз. Рисую большую линию. Так. Теперь прикладываю таким образом, чтобы расстояние губок, вот, например, я приложил, и у меня та нижняя точка,
получилось там 20 миллиметров отсюда. И тогда верхняя, то есть вот здесь, так же само должна совпадать, чтобы было 20 миллиметров. Чтобы не было одно отверстие находится, чтобы одно отверстие находится здесь, а второе отверстие находится здесь. Тогда, естественно, этот самый штангенциркуль стоит неровно. И нужно его поправить. Ну, сейчас как раз в конце и посмотрим. Правильно, неправильно. Нарисовал второе отверстие. Начертил. Сейчас будет хейта очень много, да? Не нарисовал. Если кто-то знает более лучший способ, чем этот, пожалуйста, можете писать. Я обязательно его попробую в следующий раз. Но пока что я не вижу другого способа, как можно на метровой части это все сделать. Тем более, как бы, если был бы еще центр, вот, например, если бы здесь не было бы такого большого отверстия, можно было бы нарисовать центр и от центра уже размечаться. Но поскольку этого центра нету, я не хочу доделывать дополнительно сюда какую-то проставку либо что-то еще, для того, чтобы потом найти центр, для того, чтобы от него потом размечать эти отверстия. Все просто, потому что это все потом можно проверить. Например, все три отверстия находятся на одинаковой длине. Получается такой треугольник. Если какое-то одно из отверстий будет стоять не в том месте, то просто этот треугольник не будет совпадать. Например, вы меряете это расстояние, оно не совпадает. А это расстояние, например, совпадает. Тогда, естественно, нужно корректировать. Значит, вторая метка у нас есть. Так, теперь нужно проверить, совпадает ли расстояние между этой стороной и этой. Не совпадает, но не совпадает вообще чуть-чуть. Ну, сейчас буду еще дальше дорисовывать таким способом, чтобы оно совпадало. Еще нужно все перепроверить. Возможно, по этой стороне, когда я чертил, потому что мне ту сторону не видно, она как бы находится очень далеко отсюда. Возможно, я начертил как-то неправильно. Также вот можно, например, вообще краем штангенциркуля подходишь, и тогда вообще идеально видно. Не совпадает. Они совпадают, могут не совпадать по очень многим критериям. Например, диаметр этой детали не такой, какой есть. Потому что я сделал отступ от края 20 мм. Сейчас проверим диаметр. Тогда будет видно. Диаметр на 6 десяток больше, должно быть 950, а тут 956. Тогда единственное, что нужно сделать, начертить линию не от 20, тогда нам нужно начертить 23. Так, взял я уже телефон, что камера так не фокусируется мне так близко. Что получается? Тут получается вот так вот не совпадает. Значит, я вот выставил 1 миллиметр, ну там 1, короче. Вот прикладываем, и видно, что разница 1 миллиметр. Значит, с этой стороны это вот большой штангенциркуль лежит у меня. Так, теперь тут что? Тут у нас все совпадает. Сейчас я покажу. Сейчас вот это вот маленькая линия. И вот еще одна. И вот они как раз в этом месте пересекаются между собой. Значит, к чему это все вообще? Значит, я заметил то, что это было резано не на лазере, а на плазме. Рез, кстати, плазмы очень плохой. И по всему диаметру тут просто может не быть диаметра. Из-за этого вот получился 1 мм. Ну, как для такой большой детали, для этих трех отверстий, 1 мм, я думаю, это вообще, ну, то есть как на ура просто. Сейчас я буду, значит, сверлить. Я думаю, при сверлении показывать тут особо ничего нету. У меня сейчас выставлена, значит, горизонтальная часть. Там стоит вертикальная. Сейчас я высуну, поставлю. Стол мой, вот он, вот такой. Маленький, он ширина стола 500, и максимальное движение, значит, по оси X у меня 300. Ну, как бы очень мало. Так, в принципе, все нормально. Значит, спасибо за просмотр. Кто смотрел, кому было интересно, ставим лайки. И до следующих встреч.